Итак, у нас головешки прогорели. Мы сгребли угли вперед к горнильному поддувальному отверстию и оставили миллиметров 5-10 совок-подсовок выдвинутым. Жалюзи на дверце закрыты. И вот сейчас происходит догорание углей на поду. Вот. Ну, к сожалению, камера на фотоаппарате не передает цвет пламени, он становится как бы желтым, но визуально на глаз видно, что пламя в основном голубоватое, говорящее о том, что горят угли. Ну, собственно, вы можете вот сверху посмотреть, что головешек нет, это горят угли. Как бы так. И после прогорания углей мы закрываем задвижку дымохода, закрывая тепло в доме.